В мои руки попал просто замечательный фен, у которого целых 5 насадок. Сразу захотелось сделать укладку. Почему укладку? Потому что свои базовые функции он и так хорошо выполняет. В наборе 2 похожие насадки нам понадобится вот такая узкая для создания объема. На сухие волосы в корень наношу уплотняющий спрей. Скелетной расческой приподнимаю и просушиваю на самом теплом режиме. С помощью фена мы сделали идеальный мягкий объем. Дальше дело за плойкой. Обе стороны накручиваю от лица. Макушечную зону крутим на объем и фиксируем с помощью клемм. Мы все текстурируем, раскладываем, расчесываем и, конечно, радуемся новому стильному фену. Артикул на него в описании.